День добрый. День добрый, Пума. Вы, видать, депутат, да, какого-то собрания? Ну, как бы вам сказать, э, исполняющий обязанности губернатора. А какого края? Э, Белгородского. Э, у нас, Белгородская, э, так это область, да? Ну, пока еще да. область, да, но тут э, и вопрос стоит в укрупнении субъекта административных э, полномочий. Я просто сразу увидел, вы вот так презентабельно выглядите. Да я просто автомобиля жду водителя. А, Думаю, дай зайду с народом пообщаюсь. Как, как утром мажу бутерброд. Гляну вниз, а там народ, и бутерброд не лезет, и экран не лезет в горло, бутерброд, Компот не льется в рот. Ну да, какая там игра, когда людям есть нечего, да? Как это вам нечего есть? Я вижу, вы кушаете на... Я не, не, я не про себя, ни в коем случае. Слава богу, у меня все есть. Я имею в виду, ну там у вас, там же не все спокойно. Правильно? У нас да, у нас не все спокойно, у нас не все, все живы. Больше я вам того скажу. У нас тут вообще настроения, скажу, резко отличаются от э, всей остальной матушки России. Ну конечно, конечно видеть это все, слышать это все. Это не просто по телевизору что-то увидеть. Ну смотреть. да, и света да, нет. Там. Благо у меня тут хотя бы есть резервное обеспечение, но не у всех же оно есть. А скажите, Конечно. а где вы живете? Мы? В Ставропольском крае. О, ну так до вас тоже достают. Ну, у нас каждый день вот это беспилотное, этот, как его, опасность. А опасность, там, 30 опасность. Да, да, опасность, там интернет глушат, ну да, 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 да. Но у меня старлинка, да, мобильный интернет глушится по городу, конечно. Да. А вот у меня вопрос этот, как его? У нас вроде бы этот ПВО хваленное на весь мир, что оно так не работает. Вы сейчас поосторожнее все-таки это у нас. Не, не, мне просто интересно, оно работает не работает? Сколько она километров вот эти все моменты? ПВО у... задействовано, была... ПВО задействовано в основной своей массе на линии боевого соприкосновения и вблизи. Ага на защите объектов, обеспечивающих жизнедеятельность государства. Там, вот у вас там рядышком Краснодарский край, есть город Геленджик, знаете? Да, конечно, в прошлом Вот город, там это, много нашего ПВО. Угу. Знаете Нет. почему? Ну, Черное же море, через границу, да. Нет. Это. А почему? Там стратегический важный объект. Да, там иногда останавливается, ах, какой человек святой, местами даже священный. Ага, наш батюшка. Батюшка отец. Ну да. Наш да. главнокомандующий. Чтобы ему сдохнуть поскорее, козлу. Да вы, это вы что так? Вы украинец, что ли? Да, нет, ни в коем случае. Ну просто вы шокаете. Да, это так просто прикол. Да, я пошутил, я знаю, Ставрополе, Краснодарский край Ростов, Белгородская область моя, многие у нас тут шокают, и я шокаю. Бывает такое. Ну, естественно, конечно, так сказать, историческое наследие. Но за что мне его любить? Посмотрите, он абсолютно бросил на произвол судьбы мою область, фактически она не защищена, если не дай бог завтра, послезавтра они э, захотят осуществить какой-нибудь рейд глубокий, они его осуществят за что мне его любить? а народ что говорит там? понимаете, как бы, тут очень сложная ситуация здесь население области э, город понятно, а вот население области больше чем наполовину состоит из этнических украинцев Поэтому народ у нас не очень доволен. Во-первых, он не очень доволен ну, ну, как бы сказать, началом этого всего. Потому что ну, это их родственники фактически. Все, да. И ему си ему зневиру, ему друзья, и ему успешно. <решит> Ик, параляка, а здоровый, так и бачила, да. А такие же сырло, и все. І щоб та знівіра сіялась, якомога міцніше ми працюємо. Але головне наше завдання нашої роботи полягає в допомоги війську. І ці збори ви бачите на екрані. Це ступа відмаків ЗСУ, це е, Кракен, пташка для Кракен. Ну, Зараз для Хартії я просто не міняю назву збору. Е, це підтримка на лікування донечки нашого ключика, пана Віктора. Ну, вы и Петрымка каналу тоже на а нарушаем удали. Ну и зачем это? Еще раз. Ну, это вы упражнения какие-то делаете, очевидно. Закрывал окно. А, понимаю. Ну, привет вам. Здравствуйте, Почему почему в пиджаке нарядный такой? Я на работе автомобиля жду. А, хорошего вечера спасибо когда повздыхаете кацап это да и будет хороший Ой, себе. это будет Крыма, самый я... лучший вечер все буду украина стоит стоит сотки так треба водички попить добрый Я тут по Мексике бегаю, извините. Что вы делаете? Ну, Мексику, еще Мексику. Зачем вам Мексика? Вы собираетесь убежать из страны? Не, не эта книга есть. Четвертая, чего там? Мировая война. А Мексика тут при чем? Автор мексиканец. А, в переводе на русский язык, да? Да, суд Маркос. Про что книга расскажите, поделитесь, так Политика. Сказать. Это не художественная книга. Mm. Что пишет? У меня много есть. Вот. Ну да, это, это с положительной стороны вас, вас характеризует. Все на русском языке? Да. Mm. Вы русский? Mm. Нет. А как же вы все книги на русском языке читаете? Ну, mm. well, я из России, но. А, mm. понимаю, целую, понимаю, да. да. Я тоже, кстати, из России и тоже не русский. Так у нас иногда бывает. Посетим. Mm. Нет, нет, я украинец. А я осетин. Вы в Осетии живете? Да. Северная Осетия или, или вновь приобретенные, так сказать, территории, которые независимые типа. Не, северные. Да. Ну, то есть да, давненько, давненько. А скажите, на вашем языке, литература издается в Осетии? Да, много. Но, увы, или что? Много-много. А, много, но вы предпочитаете читать на нашем, на русском языке. Ну, в смысле, на общепринятом, я имею в виду. Ну, на русском больше. Это потому что То больше издается. А вам удобнее читать да, на каком? А вам... На а, вам... а вам удобнее читать на каком? А мне без разницы. Вы хорошо владеете и тем, и другим языком, да? Ну да. Ну, можно позавидовать, потому что, скажем прямо, не все наши с вами сограждане русской национальности хорошо владеют русским языком. Да, но высокомерие в них оживет много столетий. Они считают, что если человек иного этноса э, вдруг не очень хорошо владеет русским языком, то он какой-то второсортный человек, к сожалению. Ну, бывает. Да, бывает, достаточно часто бывает. Если бы это было просто бывает, с этим можно было бы еще смириться. А это, достаточно массовое явление. Вот мы с вами владеем родным языком и еще и русским. И как я вижу, вы хорошо русским владеете. Ну, хотя бы без мата. Но большинство русских разговаривает на матер. Почему, <с почему <с так? По крайней как, мере, думаете, меня все посылают. Почему, как? Почему так? Почему? Ну, почему так, так происходит, как вы думаете? Не знаю. Ну, у вас есть какие-то предположения? Вот сейчас мы с вами затронули эту тему. Достаточно болезненно. Все а аудитория так, здесь не слишком. А я ведь говорю не про аудиторию чат рулетки, я говорю про тех людей, которые на улице. А всякие бывают. Да. Кто кричит, кто нет. Так почему так, как вы считаете? А? Что вызывает в этих людях, которые называют себя русскими людьми, не знаю, желание, возможность таким образом вести себя с другими народами своей же страны? Как вы считаете? Поведение да. Кавказа в Москве. Ну почему только Кавказа? Кавказа? Это касается не только Кавказа, Якутия, Саха, Республика, Татарстан, Вот территории, которые находятся рядом с Украиной, вот Белгород, здесь живет очень много украинцев. Мы так вообще враги. Вы блогер? Нет, я должностное лицо, но сейчас возник вопрос у меня прямо по ходу нашей с вами беседы. Я надеюсь, они меня не снимают. А если бы я был блогер, разве наш разговор с вами таит у себе какую-то угрозу? Ну, не очень хочется лицом светить Ну, вы уже вышли в чат-рулетку, это уже светить лицом точно так же, как и я, мне кажется, ну, не скрывать так. нечего. Честно, таким вопросами не задавался, особо отвечать не хочу. Поэтому не, вы можете не отвечать. Я не требую от вас ответа. Просто, просто очень хочу, чтобы вы об этом задумались. Я вот про Маркоса хочу узнать. Я про себе, Маркуса? Там, основном, Маркос. субкоманданта Маркоса. Ну, это писатель, да, я понял уже. Вот, да. Ну, тут, тут я вам не поведаю. Политика. Тут я вам не поведу. Да хорошо, о чем книга эта? Политика. Мексика я Мексика это понял. Вас она настолько зацепила, что вы хотите поговорить с ней с ней и а, а не с мексиканцами, правильно? Да. Что бы вы у них спросили? Ну, как у Маркоса сейчас дела. Ну, ну ладно, ищите мексиканцев, ищите мексиканцев, мексиканцев. Раз неинтересна вам тема, которую я предлагаю. Парамала. Ищите мексиканцев.